Вот подтягивал ремни. В интернете полно. Как натянуть гидроусилитель, как на генератор подтянуть ремень. А вот как подтянуть на Hyundai Getz ремень кондиционера я не нашел. Поэтому вот кому может пригодиться, посмотрите. Снял, значит, защиту, 2 болта, пыльник, естественно, колесо. И добрался до вот этого ролика. Ролик гайка на 14. Отвернул. И там, вон, видите, подальше болтик на 12. Вот он. Натяжной. И, пожалуйста, вот он. Тут натянул. Этот заслабил, расслабил. Тот натянул. Этот опять затянул. И все. Делов, конечно, немного. Только вот разборки. И без ямы, без всякой ямы, пожалуйста. Кому может надо, пригодится, пожалуйста.